Еще один квартирный вариант – это тепловентилятор фирмы Hyberg с таким красивым, уютным 3D-эффектом горящего камина. Тут стоит надежный керамический нагреватель, управление, которое дает полный доступ к настройкам вашего камина, 2000 Вт мощности. По паспорту заявлено 30 квадратных метров. Я думаю, 20-25 вполне она хватит. Антипылевой фильтр стоит и ультрафиолетовая лампа, чтобы обеззараживать воздух. На него скидка в 1000 рублей.